Ну это потому, что кому-то надо еще туда поехать, сюда поехать. Кому-то надо 10 дел с утра сделать, чтобы поехать потом вечером за шашлыком. Вот. А я не хотел разуваться, я хотел шашлыку поесть. А разуваться это ты хотела, поэтому разувайся, вот и иди. А я вот сниму вот у нас у камина теперь вот так выглядит. Во. Какие-то вот тут вот теперь шатры стоят, а домика совсем не видно. Вот. А тут музыка играет, и Светулик пляшет. Ну, молодец какой. Веселый гном. Ну, хотя да, гномом ее тут не назовешь, потому как какая-то большая. Что? Что? Большой веселый гном. Большой веселый. В очках. Да, конечно. Вот. Ага. Ну, еще и попой вертит прям.